Опять слишком, Артур. Опять лезет. Вообще. Нет, пошел к ним в домик. Смотрите. Не клюй. Сейчас зайдет в коробку. Иди, ты там живешь, что ли? Что ты меня не пускаешь? Глаза говори. Ну не лезь ты к ним. Уйди еще меня. Меня еще кусают. Они маленькие, глупые еще котята. Меня что кусаешь? Да блин, света мало. Ой, Ладно, не глаза снимай. закрывай. Глаза закрывай. Ладно, не снимай. Он не заходит, он сидит. Еще мою руку кусает. Ты куда полез? Я полиция. Он сам как полиция. Ага. В коробку не заходит, да? Вон. Че, говорит, руку себе поставилась? Опять обойти хочется. Ну, топчет. Может, он за кошку хочет отомстить детям? Кошка может ему что сделать? Не знаю, кошка. Нет, а что он к детям-то лезет? Он наоборот к ней тоже подходит. Маленькую хочет, да? Потрогать. Он этот. Знакомиться нам хочет. Когда Джесси... Не лезь к котенку. Когда Джесси... Артур, фонарик принеси на телефоне. Вся. Что там сидишь? Смотри, что. Вон. Ой. Все. Шел. Куда полетел? Сейчас опять пешком сюда прибежит. Смотри. Гуляет. Идет? Пошел. Ну, котенок пошел гулять. Да? Идет сюда. Сюда опять бежит. Отлетела, потом сюда бежит. Забежишь. Я родственник, говорит, не можно. Я здесь живу. Вот котенка убрала подальше. Нет? Вот все равно к нему. Все равно ищет котенка. Все равно. Смотри, что делает. Он может ему ничего не сделать, но он может глаз Кто его знает? Да, ой. Он может глаз клюнуть. Рай, потому что птица же он все-таки. Птица глаз клюв опасный. Для котят таких маленьких еще будет. Не перейти не может. Что ты поставила? Артур, принеси фонарик. Я не знаю, где взять. Ну, блин, телефон возьми. Я не знаю, где телефон. Позвони. С Няняйкиного. А где твой находил? У меня в куртке или в рюкзаке. Он не писается, котенок? О, смотрите, по моим ногам Кешка полез. Смотри, где котенок, иди сюда. Смотрите, сейчас котенок пойдет. Кусарапай, смотрите. Смотрите. Угу. Ты сзади его дай котенка, сзади. Как это? Глаза убери. Попой, что ли? Попой дай. Что он будет делать? Ага, вон идет уже, найдет. Нам так идет. Да? В домик побоялся зайти? Ой. Идет. Вот что надо? Меня клюет. Тихо. Сейчас в домик зайдет, там котята. Ага, прям зайдет. Может, зайдет. Пошел. Вот любопытный, да, Пашка? Куда лезет? Ничего не боится. Сам Все ругается. Господи, какой. Что за птичка такая? Что за птичка такая? Вот увидел маленьких котят. Все, ой, какая-нибудь там валяется. Он нифига не боится. Зайду, говорит, к вам в гости, пока мамы нет. Зайду, говорит, в гости. Я родственник, говорит, это мой домик. Я его, говорит, построила. Как будто гнездо его. У тебя ночного там нет? Я не знаю, почему не снимаю. Ночной есть.